Утконосый зауралов. Утконосый зауралов. Образ жизни травоядного ящера. Утконосый зауралов жил на планете примерно 190 миллионов лет назад. Эти животные имели гигантские размеры. Утконосые заураловы относились к растительноядным ящерам. Рацион питания их состоял в основном из разнообразных водорослей. Утконосых заураловов можно вполне назвать безобидными существами. Между пальцами у этих животных имелись перепонки, что привело ученых к выводу о ведении заураловов полуводного образа жизни. Задние конечности у них заканчивались копытообразными фалангами, а передние конечности были гораздо короче задних. Передвигались утконосые заураловы чаще всего на задних конечностях, при этом опирались на хорошо развитый хвост. Также они могли передвигаться на всех четырех лапах. Передние конечности в основном они использовали для захвата ветвей веток. Также с их помощью динозавры, возможно, строили гнезда. На голове имелся высокий гребень, внутри которого проходили две длинные трубки, достигающие носовой полости. Сначала предполагали, что образ жизни утконосых заураловов был глубоким, и гребень с трубками выполнял дыхательную функцию. Когда зауралов погружался под воду, гребень оставался над поверхностью воды, и ящер мог спокойно дышать. Но сегодня считается, что заураловы вели сухопутный образ жизни и жили в стадах, а гребень выполнял роль своего рода рупора. У утконосых динозавров имели необычное строение. В каждой из челюстей находились вертикальные зубные ряды, в которых было от 5 до 6 зубов, как будто нанизаны друг на друга. У более поздних видов заураловов в пасти находилось более 1000 зубов. В палеонтологическом музее в России имеется скелет утконосого зауралова, высота которого составляет 5 метров, но предположительная высота некоторых видов